А в Душанбе прошел судебный процесс над Ульфатханом Маматшоевой и членами комиссии 44. Закончено расследование уголовного дела над Далерией Мамали. Садыр Жапаров, выступая на Генеральной ассамблее ООН, обвинил Таджикистан в агрессии. В миграционном центре Сахарова города Москвы будут принимать мигрантов на военную службу. Вчера, 20 сентября 2022 года, в Душанбе прошел судебный процесс над Ульфатханой Маматшоевой, уроженкой Горно-Бадахшанской автономной области, гражданской активистки и журналистки и членами комиссии 44. Об этом сообщил Памир Daily News, информационный канал, освещающий события, связанные с ГБАО. Издание отмечает, что судебный процесс над Маматшоевой проходил в закрытом режиме. Ранее в августе поступала информация о том, что гособвинитель на закрытом судебном процессе, проходящем в зале судебных заседаний СИЗО ГКНБ Таджикистана в Душанбе, потребовал у суда 25 лет колонии для Ульфатхони Маматшоевой и пожизненное заключение для ее бывшего супруга, советника командующего погранвойск Таджикистана генерал-майора Холбаша Холбашева. Их обвиняют в получении денежных средств из-за границы и организации на эти деньги новую волну протестов в ГБАО в мае 2022 года. Сразу после своих арестов Холбашев и Маматшоева дали признательные показания, но на суде, согласно информации различных источников, отказались от своих прежних признательных показаний и заявили, что под давлением были вынуждены оговорить себя и других. Расследование уголовного дела против таджикского блогера Далера Мамали завершено, и в ближайшее время дело будет передано в суд. Об этом 20 сентября сообщил независимый Центр по защите прав человека, который предоставил задержанному журналисту адвоката. 15 сентября 2022 года Абдурахман Шарипов и Садулло Каемзода, адвокаты Далера Мамали, были приглашены в прокуратуру столичного района Шох-Мансур. Адвокатам сообщили, что предварительное расследование уголовного дела их подзащитного завершено, и ему будет предъявлено окончательное обвинение, говорится в опубликованном 20 сентября сообщении независимого Центра по защите прав человека. По словам адвоката, в ходе проведения дополнительных следственных действий была установлена сумма дохода от незаконной предпринимательской деятельности, полученная Далера Мамали, которая дает основание переквалифицировать его деяния с части 1 на часть 2 статьи 259 Уголовного кодекса Таджикистана. Теперь журналисту за незаконное предпринимательство грозит лишение свободы от 3 до 5 лет со штрафом в размере до 500 минимальных размеров заработной платы. Власти до сих пор не обнародовали сумму дохода, полученной Далера Мамали от видеосюжетов на Ютубе. На дело Далера Мамали наложен гриф секретности, и ранее его адвокаты заявляли, что не имеют права раскрывать подробности дела своего подзащитного. Далера Мамали подозревается по 3 статьям Уголовного кодекса Таджикистана. Независимый Центр по защите прав человека сообщает, что Далера Мамали в присутствии адвокатов СИЗО номер 1 ГУИН Минюса Таджикистана по городу Душанбе был ознакомлен с решением переквалифицировать предъявленное ему обвинение с части 1 на часть 2 статьи 259 Уголовного кодекса Таджикистана. Реакция журналиста на это решение неизвестна. Президент Киргизии Садыр Жапаров, выступая на общих дебатах 77-й сессии Генеральной ассамблеи ООН, обвинил Таджикистан в агрессии, заявив, что Киргизия никогда не нападала первой. У Кыргызстана имеются задокументированные доказательства противоправных действий таджикской стороны за все прошедшие годы, заявил Жапаров. Он отметил, что акции, не спровоцированные вооруженной агрессией со стороны Таджикистана, тем более удручают, поскольку между нашими странами заключены международные договоры и обязательства. Он повторил, что все пограничные и хозяйственные вопросы должны решаться за столом переговоров. Жапаров с высокой трибуны ООН также говорил о потерях, которые понесла кыргызская сторона в ходе последней агрессии Киргизии против Таджикистана, умолчав при этом об убитых кыргызскими военными мирных таджикских детей, женщин и мужчин. Умолчал он и о нападении на мечеть, где молились мирные жители села Овчи-Калыча. Там погибли 12 прихожан мечети. Умолчал, как боевой кыргызский беспилотник турецкого происхождения разбомбил машину скорой помощи, в которой находилась невыдуманный кыргызскими
властями бородатые люди в черном с автоматами, а женщины и дети. В Московском миграционном центре Сахарова появится инфраструктура содействия Министерства обороны России в вопросе поступления на военную службу граждан других стран. Об этом сообщил в личном блоге мэр столицы Российской Федерации Сергей Собянин. Собянин напомнил, что Государственная Дума приняла во втором и третьих чтениях изменения в закон об упрощенном получении российского гражданства. В частности, речь идет об иностранцах, заключивших контракт о службе в российских войсках. Согласно действующим законам, для получения гражданства им нужно отслужить не менее 3 лет, однако поправки предусматривают уменьшение этого срока до 1 года. Собянин отметил, что в столице действует миграционный центр Сахарова, занимающийся вопросами трудовой занятости приезжих. В самое ближайшее время правительство Москвы развернет в Сахарово полноценную инфраструктуру содействия Минобороны России в организации поступления на военную службу иностранных граждан, сообщил Собянин. Он также добавил, что городские службы сделают все необходимое, чтобы заключение контрактов было максимально удобным. Граждан Таджикистана, работающих в России, ранее не раз предупреждали отказываться от участия в боевых действиях на территории иностранных государств, за которые в Таджикистане установлена уголовная ответственность. Еще в марте правозащитница Валентина Чупик обратилась к мигрантам в России, чтобы они не стали жертвами ситуации в Украине.